Видал? Полинка, смотри, Гришка, как уставился. Слышь, подай ему знак. Отстань. Чудак ты. Сам виноват. Так хорошо все начиналось. Четверти, три четверти, стрелка на боку. Хотите витамин? С. Не стоит. Все думаете? А так и жизнь пройдет. Спасибо. Ну есть в вашей груди гуманизм? Ну хоть капельку. Есть. Но не для вас. Константин Михайлович. Здорово. Что? А ну подойди к ней. Кому? Полинке. Что это я к ней буду подходить? О, чудак. Ты что, испугался? А что мне пугаться? Ну так давай! Рассуждать будем после. Не танцуешь? Не приглашают. А-а-а. У нас Костя стильно танцует, так что ноги заплетаются.
Гриша! Что? Ну? Что ну? Ну что? Ну что-что? Ничего. Ну зря или не зря? Ну почему зря? Врешь. Ну, мужик, ну, гвоздь, маяк. Маленькая за мной. Ну, давай рассказывай, как вы пошли, это видел, но потом. Спать охота завтра. Ну, девка, ну, скромница. Ну, я пошел. Гриша! Эй! Здорово. Здорово. Ну ты чего? Полинка дома? Пусти-ка. Дома. Полинка, ухажер прикатил. Ты в город не поедешь? В город? А ты поедешь? Угу. Мне вообще там тоже нужно в одном месте побывать. Знаешь что, подожди минутку, ладно? О чем там ваши в избе говорили? Обо мне? Ты, Гриша, хороший человек. Мы не самостоятельные. Что? Не самостоятельные. Чем же я не самостоятельный? Что я с Костей хожу? Так я же не виноват, что меня к нему поставили. Ведь кого к кому поставят, тот с тем и работает. А может быть, я ошибаюсь. Может быть, ты просто скромный? Скромный. А вообще-то, все надо делать так, как тебе самому кажется правильно. Всегда найдутся люди, которые тебя поймут. Ух ты! Thank you.
Гриша, а ты помнишь, как ты меня на велосипеде катал? Ну, я тогда много катал. Хорошо было, правда? Хорошо. А помнишь, мы капусту рыхлили, а ты мимо шел? Угу. Помнишь? Поль. Ой, скажи еще раз, Поля. А зачем? Ну, скажи. Ну, Поля. А меня никто так не зовет. А теперь скажи, Полина. Полина. Полинка. Полинка. Гриш, а скажи, Поленька. Ну, брось ты. Ну, что ты, маленькая? Ну, скажи. Ну, я прошу. Поленька. Вот и все. Ты что? Мне страшно. Чего? Что будет плохо. Что ничего не будет. Будет. Ненаглядные! Все горюете? Не горюйте, девки! Директор в командировку поехал за женихами. Привет! Здравствуй, Костенька! Что пьем? Чаек пьем! Ах, чай! Чай пить вредно. Почему? Пузо лопнет, коленки ошпарит. Коленки. Феня, а у тебя Гришка сахар спил? Пускай. Добрая какая. Не спеши, ешь. Подождет.
Гриша. Завет? Садись. Полинка. Тише. Полин, только ты не думай. А я не думаю. Я не думаю. Щелкаем орешки мы. Решите приземлиться? Садись, место не куплено. Опа! Нет, Полинка у нас девка мировая. Да, Гриша, ты не помнишь, я тебя поставил маленькую или нет? Да ладно. Ну что значит ладно? Завтра напомнишь. Ну, Полинка, ведущая девушка. Не строит из себя, не вставляется, как другие. А кто это вставляется? Да ваши же, Лесновские. Поговоришь с ними на святая невинность. А как поставят на квартиру шофера. Кончай, ну! Ну, что, не правда, что ли? Три плота и больше ничего. Вот это ново. Может, и ты бы строить из себя святую невинность. Так не старайся, нам все известно. Ну, говори, говори. Не знаю. То ли мне Гришка не так наврал, то ли я его не так понял. А то сказать... Ну ладно, замяли. Ну что она притворяется? Ну чем ты эта ночь занималась? Фантики играла. Так отпускай, тебе Гришка напомнит. Что же это мне может напомнить Гриша? А что? Ну когда я от тебя сегодня ночью ушел? А? Ну когда? Ну, а в общем, чем мы там занимались, это никого не касается, понял? Верно, Полин? Полин! Прибежит. Полинка. Ч
Чего тебе? Позови Полинку. Зачем? Надо. Не выйдет она. Она уже спит. Иди. Скажи ей, пусть придет завтра на вечеринку. Ладно. Привет, молодежь. Здорово. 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 Полинки нет? Да как будто нет. Ты что, переживаешь? Я? Еще чего? Ну ничего. Можно твою? Берем. Гриш, помнишь? Нюшка утопла! Ой, чуть не забыл. О, за мной была, помнишь? Да плюнь ты на нее, что тебе в деревне девок мало? Мало. Понял? Мало.